Что можно сказать по игре? Ну, все мы знаем, как играет энергия. Не дает играть сопернику вообще. Так само и сегодня с нами. Ну, раз они плотно играли в защите. Первый тайм у нас практически ничего не получалось. Хотя мы владели мячом, контролировали мяч, атаковали. Но ну, ничего не могли. Ошиблись. Одна ошибка, вот контратака была. Но в Тромтаме чуть перестроили свою игру, начали разыгрывать пятого пораньше. Ну, слава богу, уже сравняли. Могли выиграть, могли потом КСР проиграть. Ну, в принципе, конечно, хотелось бы обратить внимание на судейство. Я, ну, не то, что там, я после первой игры промолчал, второй игры молчал, третью. Показал когда в каждой игре вот такие ну, явные, ну, весь зал видит, значит, в руку 5 метров от ворота, возле штрафов, он не сместит. В той игре выходит Юра один на один ворот, а он он дает отложенный фло. Первый игре вообще я ломаю, до сих пор человек не играет. финале он не ставит. Ну, я не знаю, ничего не хочу сказать плохого, но это уже чересчур. Три игры мы молчим, но сейчас, когда не человек, что он он не свистит. И так и в каждой игре такое, ну, это или квалификация судейства такая, или нечистые игры. И все. Я думаю, что это квалификация. Потому что они... Когда ошибаются футболисты, команда проигрывает. Когда ошибаются судьи, никакого наказания. Вот хотелось бы, чтобы за такие ошибки их чтобы они пару туров остались без зарплат, потом они будут думать, судить или не судить. Вот и все, что мое пожелание нашей команды. Ну, потому что нервов не хватает. Мы три игры молчим. Еще не говорим. Но когда уже явно весь зал смеется, это ну, уже смешно. Это только портит соревнования.